гавань. Вон третий пошел холодильник. Офигеть! Холодильники уплыли. Стену поломала на завод, и вода вытекает. Машина уже замкнула щетками, шевелила сама по себе. Кошмар, посмотрите, нет стены. Все плывет, деревья и бревна. Речка сравнялась со двором. Пипец, малышки. Плывет. Машинка сама плывет себе. Сейчас, если этот автобус мимо проедет, она сейчас лихо поплывет. Смотрим. Кто-то пришел сделать документы, да, совсем. Пипец. Встречка привет! Под встречку привет! Фотка, ё-моё! Опа!
они там людей высаживают.